Акупунктурное кольцо от храпа представляет. Во время сна организм должен отдыхать. Храп не дает вам и вашим близким выспаться. Как следствие, это негативно сказывается на здоровье всей вашей семьи. Доказано учеными. Те, кто плохо высыпаются, в среднем живут на 5-10 лет меньше. Именно поэтому от храпа нужно избавляться как можно раньше. Кольцо антиснор надевается на мизинец левой руки. Принцип его действия основан на эффекте точечного массажа, акупунктуре. Кольцо имеет на внутренней поверхности две рельефные выпуклости. На мизинце расположены две точки, отвечающие за напряжение мышц носоглотки. За счет постоянного воздействия на них колечко, мышцы во время сна не расслабляются и не провисают. Как следствие, полностью устраняется их вибрация, которая вызывает храп. Заказывайте акупунктурное кольцо от храпа на нашем сайте со скидкой более 50%.